И снова привет всем! Я рад, что вы следите за нами на нашем канале Nexi in Ukraine. Сегодня вашему вниманию хочу представить тенниски компании Nexi. Замечательные тенниски, красивые расцветки, дизайн продуманный. И я это хочу продемонстрировать, как выглядит вот такая вот тенниска, если ее достать из кулечка. Обратите внимание, вот такая тенниска. Надеюсь, сейчас камера приблизится, и вы увидите, насколько качественно выполнен воротник. Видите, такой катоновой тканью здесь прошито, как это делается на теннисках, выпущенных в Соединенных Штатах или для Соединенных Штатов. Значит, выполнена из синтетического материала, который называют микродрю. Этот материал, несмотря на то, что это синтетика, он дышащий. Кроме того, у тенниски, как у тенниски голубого цвета, так и у этой оранжевой, есть вот такая вставочка, обратите внимание. Эта вставочка для того, чтобы хорошо вентилировалось ваше тело во время игры. Вот. Сзади у тенниски красивый вот такой логотип, как у голубой, так и у оранжевой тенниски. И сейчас я прямо на ваших глазах облачусь в таковую тенниску, чтобы вы могли увидеть, как она смотрится на спортсмене. Итак, надеюсь, второй воротничок не будет мешать. И вот так приблизительно выглядит тенниска. Удобно, комфортно. Это мой размер. Я повернусь, чтобы вы видели. Очень удобно. Я, кстати, не чувствую, что одел вторую тенниску. Уверен, что на теле она будет точно так же, как та, которая надета под низом у меня. Это тенниска Butterfly. Качеством они, кстати, очень похожи. Обратите внимание. Очень похожая структура волокна. И там микродрю. Микродрю полиэстер 100%. Итак, а теперь я достану вам и покажу тенниску голубую, как она выглядит в развернутом виде. Значит, вот она тенниска, тоже вставки по бокам, видите, такие, которые позволяют вентилировать ваше тело во время игры. Вот они, эти вставки. Тоже красивый, яркий логотип сзади, вышитый логотип здесь спереди, как и у меня. Вот тут, обратите внимание, тоже есть вот, вышитый логотип. Так и на тенниске голубого цвета, сине-голубого цвета, вот он, логотип вышит, видите? Вот. Это такие тенниски. Это размер, на мне сейчас одета L-ка, в руках у меня M-ка. Вот. О размерах можете узнавать детальнее у меня, позвонив по телефонам, которые найдете на сайте ttroman.com. Всегда рад помочь, проконсультировать, собрать ракету. Вот, замечательные тенниски. Ну и перед тем, как мы закончим это видео, конечно же, хотел бы сказать о шортах. Шорты у Nexi существует всего два варианта. Вот эти, которые называются Nexi Line шорты. Обратите внимание, как они выглядят, смотрятся. Nexi Line. И есть еще Nexi Metallica. Я их с собой не взял, но есть еще шорты Nexi Metallica. Значит, выполнены из такого легкого синтетического материала, что-то среднее между плащевкой и вот тем, из чего сделана тенниска, мягкий такой, и вы знаете, очень качественный на ощупь. То есть сразу понимаешь, что это не какие-то дешевые шорты, а хорошие шорты вот, по типу тех, которые представляют Андро и Butterfly. То есть вот такие вот шортики. Здесь они, смотрите, на такой вот резиночке, то есть можно регулировать. Указан объем 110, это тоже L, как на меня. Это вообще-то XL шорты, но на меня бы они были как раз. Я ношу L размер. Вот такой вот прекрасный бренд Nexi. Можно одеться по последнему слову моды. Спасибо за ваше внимание. Пока.